В Адыгее сегодня отмечают 100 лет со дня рождения ее славного сына, героя Советского Союза Хусена Андрухаева. Масштабные мероприятия прошли на его малой родине. В Доме культуры аула Хакурина-Хабль прошел памятный вечер, где пришедшие увидели премьеру фильма Анзора Емкужа о прославленном земляке. Среди зрителей была Татьяна Белова. Столетие Хусена Андрухаева в Хакурина-Хабле отмечают как национальный праздник. Здесь он для каждого свой, родной и понятный. Герой, которым гордятся целые поколения. Сегодня в качестве гостей не только местные школьники, но и ученики из соседнего Краснодарского края. От имени главы республики собравшихся приветствовал министр культуры Юрий Аутлев. Он поздравил аульчан со столетием героя и призвал также верно хранить память о нем, как это делают работники мемориального музея. От Совета ветеранов республики и Фонда Победы сотрудники музея Андрухаева получили благодарственное письмо и грамоту. Историю молодого политрука Хусена Андрухаева, который удерживал безымянную высоту в далеком селе Дьяково на Украине, а после того, как у него закончились патроны, подорвал себя связкой противотанковых гранат, все присутствующие в зале, конечно, знают. Но каждый пропустил ее через себя. Исхаку Машбашу, когда началась война, было 11 лет. Именно тогда он написал свое первое стихотворение. Позже Машбаш посвятит своему прославленному земляку поэму «Мой старший брат». Со сцены вместе со стихами сестры ее сегодня читали правнучки Андрухаева. Ты иначе не мог поступить. Ты поклялся врагу отомстить за нарушенный мирный труд и за смерть, что враги несут. Кульминацией вечера стал показ фильма режиссера Анзора Емкужа, который снял его специально к юбилею Хусена Андрухаева. Берясь за этот фильм, за эту историю, мы понимали, что очень большая ответственность лежит на наших плечах. Во-первых, историческую правду не исказить. Во-вторых, киностудия «Кавказфильм» для него это первый продукт такого уровня. Сегодня очень трогательный такой ответственный момент, именно с той точки зрения, как зритель это воспримет. Снимали фильм в Адыгее, Кабардино-Балкарии и на Украине. Использовали имеющийся архив. Роль Хусена досталась Абхазу, студенту кафедры режиссуры кино и телевидения Северокавказского института искусств, которого режиссер увидел в коридоре вуза. Состояние шока, потому что всегда я отбирал актеров, и тут вдруг неожиданно меня решили отобрать. Да и плюс это опыт хороший, потому что в советское время режиссеров брали уже с актерским образованием. Как ни крути, это хороший опыт для меня. Моменты были, так как я не имею актерского образования как такового, но все же решать зрителям. Своими впечатлениями зрители поделились уже после премьеры. Самые сильные эмоции были у родственников героя. Первое впечатление, когда смотришь с комом в горле от самого начала и до конца, а это вызывает что? Ком в горле. И вот вызывает впечатление, которое накатывается сразу. Гордость за то, что он был, он есть, за свой народ, за свой аул. Гордиться своей родиной, бороться за нее и оставаться верным ей до конца. Именно таким был 21-летний герой Советского Союза Хусен Андрухаев. И именно таким его должны помнить поколения, уверены родственники. Память – главный подарок, который можно преподнести Хусену через года, на столетний и все последующие юбилеи. Татьяна Белова, Алексей Свеженцев, Вести Адыгея.